Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні в студії на спільної кухні Саша Рязанцева, активістка правого сектору да, да. Автомайдан. Да. Ну і де, де ще допомагає інколи правому сектору. В деяких моментах вона, Все як свої. ми знаємо, в Криму нещодавно була пресована тими зеленими чоловічками і людьми за татушку. От зараз вона нам покаже. Небесна Сотня. Yeah. От, їй погрожували відрізати за це руку, ну а саму її вбити. Yeah. От, вона сама уродженка Криму і от розкаже коротенько про свою історію, як вона перебувала в полоні в Криму. Всім привіт! Uh, все, все правильно сказали, практично все правильно. Ну, в общем, с чего же начать? Наверное, начну с тренировки своєї. А эта, эта рывка неспроста на моем теле появилась. Она посвящена одному парню молодому, 19-летнему, который 19 числа на передовой я была медиком-волонтером. Я вытягивала там раненых пацанов, ребят. И он увидел, что я там одна осталась и с огня прям возле прям на передовой на... вытягивала, загорел, ну, парень загорелся. <coughs> и он Подбежал, укрыл своим щитом железным, тогда у него был железный щит, потому что автоматная очередь они просто лупили ну, слепую, а, им было все равно, кого убивать, как убивать. У них просто ну, была дымовая залезка, и они вот, стреляли. И он подбежал, укрыл вот так щитом, меня, вытянул. А, Но ну, 20 числа этого человека, эту память застрелили на институтской. Вот. И 21 числа где-то ну, вечерком я пошла к тренировщику и навсегда в память о нем, в память о всех ребятах, которые там били за нашу будущую свободную страну. Вот навсегда. Небесная страны. А в Крыму. Знаете... Я кто бы затримала. и. ну, а, на самом деле, вы знаете, никогда не ну, вообще Представить себе не могу, что я крымчанка, я родилась в Ялте, мои родители там в вот, Евпатории жили. Ну то есть я ехала к себе на родину, я ехала там, к родителям. Да, мы э, везли там, ребятам, воинские части, солдатикам э, письма от девчонок с Майдана. У нас был такой большой флаг украинский, он был расцелован помадой, э, был расписано разные, разные пожелания, он был надушен духами, он был, он был просто такой, таким ширым для всех. А вот из-за этого флага, собственно, когда нас остановили на границе, они доставали и с этого все случилось. Ну, вот, задержали, поставили на колени, подулом автомата, как, как варвары-мародеры, я не знаю, это, это ну, как, каком-то до нашей эры, так люди, наверное, поступали какие-то все вещи, абсолютно все, до мельчайших. Под...